мои дорогие, мои хорошие, доброе утро. Доброе, прекрасное утро. У нас еще утро. 10:42 сейчас. Только что посмотрела. Я давно уже не сплю. Часа полтора, наверное, не сплю. Так тыкалась. В инстаграмчике, на ютубчике тыкалась. То, сё, пятое, десятое. Немножко начала кашлять. Видимо, действие меда, который я вчера с чаем, мед вечером, уже два вечера уже, чай с медом. Так хорошо, вот этот вот чай травяной и мед, ой, как вкусно, прям вот вообще. И действие меда сохраняется, ночью очень хорошо сплю, не кашляю, ничего. Вот сейчас уходит. У нас сегодня прохладно, я так чувствую. Мне кажется, ветер. Зима в Турции, зима. Но дома нисколько не холодно. Для меня нормально дома. Для меня вообще норм. Вчера вечером я вышла из душа. Я думаю, так вот, включить кондиционер или нет. Ну, думаю, я в футболке. У меня еще сверху был халат. И я в этих штанишках. В этих такие не велюровые, а как они? Ну вот какие? Вот они. Видите? Такие хабешечки теплые. В носочках, в тапочках. Что еще нужно? Чай попила и пошла под пуховенькое одеялко легла. Очень хорошо. Очень даже добротно. Сейчас попью чай. Сейчас попью чай с медом. Надо вставать. Блядь, резинка здесь. А, вот она. Маленькая резиночка, она, знаете, волосы не тянет, ни комком не складывается на затылке. Очень такие вот маленькие, комфортные резиночки для того, чтобы спать. Так, вот этот я чай пью. Роза, шалфей, лимонник, душица, земляника, мята, чебрец, липа, иван-чай, боярышник, бузина, зверобой, мелисса, лаванда. Так мне нравится. Соседушка моя принесла мне вчера пироги. Сейчас я вам покажу. Она принесла мне в полотенце, чтобы потом с тарелкой не возвращаться. А пироги вот. Смотрите. Это со сливой. Вот это вот со сливой и яблоками, грушей вроде бы. А это какой-то... Что-то она мне говорила, я забыла. Сейчас у меня на завтрак есть. Дома не так жарко. Поела вчера вечером и остатки оставила. Я просто разогревала в ней. Она была горячая вечером. И я не убрала в холодильник. У меня есть все продукты на суп. Так, чуть-чуть облаков. Чуть-чуть облаков. О, ветер. Ветер, ветер. Ты могуч. Это, видимо, вечером, видите? Опять загнулась штора. Да. Ветерочек, ветерочек. Зима в Алании. Умылась, но зубки не почистила еще. После кофе почищу. Ледяной водичкой умылась. У меня, кстати, в этом кране нет горячей воды. Ну, вы знаете, да? Знаете, знаете. И у меня приближение стоит на 1. Так. Такая, да? Плотненькая. Хорошая. Упругая. Так, все. Все. Сейчас поставлю чаю с метком. Попью. Как мне будет вкусно. Как мне будет вкусно. Выросла капуста. Выросла капуста. Так. Такой аромат от них. Очень пахнут. Очень. Пахнут весной. Пахнут, мне кажется, нарциссами.
Еще, знаете, я что замечала? Я вот их как понюхаю, у меня чешется. Ну, лицо чешется, если я дотрагиваюсь. Какой-то аллерген есть в них, серьезно. Вот такие цветы мне не особо подходят. Я замечала их, когда несла до дому. Пришла, и я руки помыла, а себя не помыла. И эта пыльца у меня обуяла меня. И мне как-то было серьезно, и прям серьезно говорю. И я прям, знаете, как-то чесалась. Угу. Сейчас я. Так, кнопочку. И что думаете? Запись остановилась, пока я вставляла телефон. Вот сейчас стало пасмурно. Солнышко, видимо, зашло за тучки. Видимо. Солнышко зашло за тучки. А мы сейчас включим свет. Время еще 11 часов утра даже нету. Сейчас мы сделаем чаек с метком. Много воды не кипячу, потому что она много не нужна, потому что она перекипячивается. И получается, ну, не такая полезная. Вечером пила чай и помыла чайничек. Какая прелесть. А я только как раз заканчивала ужин. Лена стучится. Принесла, он еще горячий был пирог. Я говорю, ой, Лена, в меня уже не влезет. В меня уже не влезет. Я завтра съем, на завтра. Она говорит, как хочешь. Дело твое. Ну, конечно, она хозяйка потрясающая, конечно. Я не такая. Ну, конечно, я не такая. Вообще не такая. Телефон у меня в зарядке. Сколько, интересно, градусов? Так, сейчас, мои хорошие, мы посмотрим, сколько градусов. Сейчас мы глянем. 10 градусов ощущается как 6. Средиземное море плюс 19. Высота волны 0,4. А ветер северо-восточный 2,1 метра в секунду. Слабый. Порывы ветра до 6. 10 градусов ощущается как 6. Ну-ка, погода в Каменске, сейчас посмотрим. Погода в Каменске. В Каменске сегодня. Сейчас мы посмотрим. Минус 8. Ощущается как минус 13. Может быть, в Каменске теплее. Едем в Каменск. Шуточки. Ощущается как 6. Я не пойду на балкон. Я буду здесь сидеть. Пить чай. У меня даже ложки ни одной нет. Как нет? Вот ложка. У меня ни одной чистой ложки нет. Представляете? Вот здесь вот дожили, блядь. Вилки. Вот они все, ложки. Вот они все. Все. Так, вот у нас заварничок. Чуть-чуть уляжется кипящая водичка. Дышите над паром. Кто болеет? Кипящей водой траву не заливают. Вот. Перестала бурлить. Вот сейчас зальем. А чуть попозже выпьем потом кофе.
Но для начала мне нужно чай. Чтобы я была здоровенькая. С метком. А на балкон-то хочется выйти. Очень даже. Ну, хочется, сейчас выйду. Временами, да, вот солнышко появляется, потребность в освещении дома не требуется. Не нуждается дом в дополнительной подсветке. Ой, ну, конечно, холодно, 10 градусов. Тем более еще ощущается как 6. Это вообще жесть. Ну-ка. Да, ветерочек, ветерочек. Ветерочек. Не совсем приятный, я хочу сказать, ветерочек. Ну, такой вот. Хоть и пишет слабый, нифига не слабый. Нифига. Да. Зайдем-ка, закроем двери. Будем теплиться дома. Будем теплиться дома. Дома, дома, дома. С метком попьем чай. Очень хорошо. С метком. Так, это я кружку мыла, я же помню. Упала. Я кушала вчера вот это вот. На первые дня половину есть еда. Очень вкусно, слушайте, получилось просто бесподобно. Вы гляньте, сколько здесь добра. На оливковом масличке. Баклажаны. Подожди. Сейчас я. Баклажаны, тыква, морковь и как она? Свининка. И еще чесночок. Очень вкусно. Очень. Просто, знаете, я бог готовки. Я бог готовки. Так. И пирожок. Так. Переключила камеру. Переключила. Усаживайся. Усаживайся, усаживайся, усаживайся. Усаживайся, усаживайся, усаживайся. Чаек заварился? Мне нужно, чтобы вот мое горлышко пришло в норму. Вот эти вот травяные чаи очень помогают. Очень. Только ими и спасаться надо. Потому что все эти микстуры, они нафиг не нужны. Серьезно говорю. Лучше потратить деньги на чаек. На этот... у бабушки купить какой-нибудь сбор. Вот серьезно. Вообще эти микстуры, мы что-то еще с Леной. Лена разбирается в этих микстурах всяких. Она говорит, ой, Инна, толку вообще никакого. Маленечко дольем, чтобы потом еще было чуть-чуть чайку. Потому что меня может и не пронять с одной маленькой кружечки. Так, Соловьев. Чуть-чуть сделаем потише. 11:05 время. Ой. Ой, только и спасаемся чаем с медом. В Турции зима. В Турции зима. А смотрите, а ночью интересно, сколько градусов было? Если сейчас мы сейчас посмотрим, сколько ночью. Ночью, блядь, поди 0. Так. Да почему? Это что такое-то у меня? Сейчас у меня на 2 вкладках Каменск-Уральский. Так. Сейчас, подождите. Так, погода в Алании. А у нас в горах снег. У нас в горах снег. А на следующей неделе днем плюс 12 сейчас будет.
Плюс 12, даже плюс 13 сегодня будет. То есть потеплее станет, распогодится. А ночью плюс 9. Что-то я не сказала бы, что ночью шибко. Плюс 9 ночью. Плюс 13 днем, плюс 10. Плюс 9 ночью. Плюс 10 ночью, плюс 11. На потепление идет. Следующая неделя будет теплее. И ночи будут теплее. Леночка, когда приедет. И причем даже ночи станут на 3-4 градуса теплее. Но днем максимально, вот сейчас показывает, плюс 16. Ну, плюс 16, значит не так уж холодно. Норм. И дождя, кстати, нет. Вот что характерно, дождя нет. Ну-ка, скушаем ложечку меда с сотенкой. Ложечку меда. Угу. Прогреется горлышко. Никак нельзя иначе. Я вам серьезно говорю, что мед гораздо больше помогает, чем эти микстуры. Вот в гадалки не хожу. Да, можно пирожок попробовать? Елена говорит, можно его погреть на плите. У тебя, говорит, нет микроволновки? Можно его погреть на плите под крышкой. Ну, сейчас я еще буду греть под крышкой. Все съем так, по отдельности. Угу. Ну. Так. Это. Ну-ка. Глянем. Владимир Владимирович. Ну, конечно, вкусный. Она мне сказала, что это? Творожок, что ли? Или сыр ли? Медок. Заебали уже не нацисты. Блять, еще, блядь, про Зеленского будем слушать. Нахуй он нужен вообще? О, новости. Вкусно. Вкусно, очень даже. До часа, до 2 я точно дома. Поделаю что-нибудь дома. Можно пол помыть. Если пол помыть, то потом себя нужно мыть. Себя мыть лучше вечером, чтобы потом не выходить на улицу. Значит, пол откладывается.
Великий композитор Антон Павлович Чехов родился сегодня. Поняли, да, мой прикольчик? Кто не в теме, у меня был прямой эфир, и я пошутила, что Чехов — это великий композитор. Там что началось в чате. Типа я тупица, я не знаю, что это поэт. Возводя большой дом для большой семьи, отец Чехова взял кредит. Вкусный. Вы реально вкусный? Вкуснотища. Только горячим чаем спасаемся. Еще осталочки. Чайку. Там у меня запаренный. И буду дома. Теплится. Что Василек, блядь, не пишут. Отправили, не отправили. Блядь, ничего не пишут. Они уже неделю собирают мой заказ. Так. Ужимаем. Не хватает вот одного вот этого на 2 кружечки чая. Вечером пью. И сплю вообще прекрасно. Не хыркаю. Носик дышит. Под одеялко легла. Замоталась. Хорошо. Сейчас многие болеют. Без разницы, ты где находишься. В Турции там, в России, в Америке. Все равно зима. Свердловская область. Авария была, автобус и легковушка. На данный момент известно о 4 погибших. Жесть. Жесть. Просто жесть. Я хорошо буду заканчивать. Всем доброго утра. Чуть попозже буду пить кофе. Время у нас 15:12. Задела на, чтобы дышала. Горло, да. Сейчас буду звонить, писать Василек.
Лена скоро уже приедет, надо отправлять. Не понимаю. Что немедленно? Люблю вас, целую, обнимаю. И еще решила возобновить свои занятия по турецкому языку. Постараюсь на протяжении месяца каждый день уделять этому время. Люблю вас, мои хорошие, очень. Доброго дня вам. Может быть, потом супик сварим. Не знаю. Пока у меня есть еда. Пока у меня есть еда, потребности нет. Вы знаете, да, о том, что я начинаю готовить, когда у меня нет еды. Хотя можно бульончик вот поставить. Да, бульончик, чтобы он был свареный. И курочку обобрать, чтобы это было. Бульончик процедить. Потом уже гораздо лучше все. И легче. Быстрее. Да, скорее всего, бульончик поставлю сейчас. Люблю, целую, обнимаю. 1000 раз уже сказала. Всем доброго дня.